Всем привет и доброго здоровичка. Вот получил я документы уже. 4 часа вечера по местному. Выезжаю я с завода и чешу на Пермь, Киров, в ту сторону. Посмотрю я, сколько я сегодня пройду. Сейчас темнеет уже через час-полтора. Ну, может, туда, хоть куда-то поближе к Кирову. Погода здесь вроде пока нормальная. Так, все, выезжаем отсюда с завода. Так, фильтр у меня новый уже. Как бы, по идее, посмотрю. Груза 9 тонн всего лишь. Но все равно серый почувствует их нагрузку, если что, будет дергаться или не будет. Посмотрим. Выйдем на трассу. Будет видно. Так, переезд паровоза нету. Едем. Выезжается здесь с другой проходной. Заезжаю через 4-ю проходную. А выезжаю вот сюда прямо. Сейчас посмотрим, куда мы выйдем. О, это завод с 1928 года. Сталинский еще. Ну, как бы он еще стариннее, наверное, вот это здание с 28 года. Потому что там вообще в холле, в белом доме ихнем, там какой-то князь, такой-то, графиня такая-то там, Шаховы, Шмаховы тоже вот, типа, или они этот город основали, или что, но вот завод 1928 года написано. 28 год, я офигею. Так, едем на выезд. О, смотрю, тут это, цех нержавеющей посуды. Здесь даже и нержавейку тоже делают, не только эмалированную. Ё-моё, какой он длинный этот завод. Я офигею. Где-то проходная, блин. А вон там этот КамАЗ заезжает. Да, но я смотрю, что я выезжаю на другую. А, это я выезжаю уже после светофора, где я брал направо за Лукойлом. Это я выхожу на эту улицу. Ясно. О, тут и речка даже есть на территории завода. Прикольно. Речка идет через завод. Так, вот проходная, выезд. Пропал сигнал GPS. Я очень рад. Охранница. Ну все, до свидания, завод малированных кастрюль. Выезжаем. Так, а куда мы тут выезжаем? Фиг его знает. Не, наверное, все равно все же надо брать направо. Или налево. Та дорога была вот так. Нет, налево, потому что я ехал вот прямо. И за Лукойлом брал направо. Значит, тут берем, да, вот эту улицу, значит, здесь берем налево. О, блин, буксую, ё-моё. Тогда чуть назад. Вот ёпсель-мопсель. О, на блокировке пошла. Это город Лысьва. Изменение маршрута. При первой возможности выполните разворот. Какой разворот? Я отсюда с этой стороны ехал. Так, да, вот переезд этот.
Уже помню. Значит, правильно я еду. И вот он, еще один переезд. Я за переездом не возьму налево по той брусчатке. Возьму я направо, как мне объясняли, типа на объездную ихнюю. Потому что налево вот это надо брать вот по этой брусчаточке, опять через эти закоулки, переулки. Вот она дорога, которая выходит на объездную города. Мы берем направо. Я вот оттуда слева выехал тогда. Нет, у меня такое ощущение, что он троит. Все равно в нагрузку он троит. Что это такое, а? Ну что это может быть? Почему он троит в нагрузку, а? Фильтр уже новый. Все, фильтр отпадает. Неужели какой-то УПЭК заклинил? Вот тут тоже брусчатка. Или какая-то форсунка пудрит мозги. Это такой звук у него появился, я не понимаю. Посмотрим по трассе, посмотрю уже, когда в нагрузку, в подъем. Тут сейчас все равно непонятно. А тут фиг поймешь, куда ехать. Еду прям. Это не воздух, дым, когда даю вот резко газу, черный выходит. Был бы воздух, дым шел бы белый. Так дым идет, хлопок черный выходит. Значит, не может быть воздух. О, монетка. Ладно, посмотрю, может чуть прогонится, чуть прокачается. Там уже по трассе будет видно. Блин, никаких указателей, ничего. Куда ехать, фиг поймешь. Да я ничего не понимаю. Ну, я лучше спрошу этих маршрутчиков. Что-то, мне кажется, не туда я поехал. Иду спрошу лучше. Не туда я поехал, короче, надо было там... Ничего не понимаю, где же они ту другую дорогу видели? Надо было ехать так, как я и заезжал, за переездом брать налево. Вот и лысина. Прикольная дорожка здесь, конечно. Опять по каким-то этим баракам езжу. По частному сектору опять, короче, ё-моё. Не понял, как же я эту дорогу проехал, что-то я ничего не понимаю. Вот он говорит, выйдешь на асфальт и по ней все время. Где же я ее проезжал? Я вообще по ней не ехал. По этой дороге. Улица Строительная.
что, школа какая-то рядом, наверное, да? А вот, по-моему, этот перекресток, где... Не этот перекресток. То я был вообще на другой дороге, сейчас я вообще на другой. Короче, заехал с одной стороны, выезжаю с другой стороны. Ясно. Нормально. Да, это школа здесь. Ого, какие эти лежачие полицейские. Ну, сейчас подъем, что ты нам запоешь? Ну, этот подъем. Вот, 6-я пониженная. Так он идет вроде бы. Нормально. Может, не прокачалась полностью еще воздух. Ну, тянет вроде хорошо, идет. Более 4 километров. Ага. И вот тут нам направо. Да, вот тут я уже помню эту улицу. Тут я уже эту улицу помню. Все, вот мы и выезжаем с Лысьвы. Вот и все, до свидания, Лысьва. Я бегу на юг. Блин, так вроде едет, вроде тянет. Вот нажимаю резко на газ, черный хлопок пошел. Был бы воздух, был бы белый. Я уже 150 раз говорю, вот я бью себе голову и все. Ну, сейчас прогоним его по трассе и посмотрим. А завтра утром будет понятно еще, как он заведется. Опять будет троить или не будет. И сейчас в нагрузку я посмотрю на скорости подъема. Будет дергаться, не будет. Ладно, едем. Тут даже аэропорт Лысьва есть. Правда, это какой-то аэропорт для кукурузников и вертолетов. Указатель был налево, но туда дорога такая, смотри, какая-то проселочная. Аэропорт Лысьва. Через Унгур 100 114. метров возьмите налево, а затем на следующем повороте поверните налево. Унгур На 100 следующем километров. повороте Да поверните запарила налево. ты. Вот он как будто троит в нагрузку и все, я не понимаю. Продолжайте путь Вроде более бы и чем набирает, и 90 вроде бы как будто километров. троит. Или это звук такой какой-то, я не понимаю. Или какая-то все же, наверное, или форсунка, или этот насосик высокого давления. Что-то пудрит мозги, наверное. Что-то так мне кажется. Надо будет по-любому проверить, снять форсунки, проверить, снять эти насосы, сколько они дают давления тоже. Он в нагрузку дергается, ё-моё. Дергается и все. Что ты скажешь, а? Вот я даю нагрузку, он дергается, он не набирает, начинает дергаться. Что-то здесь не то, блин. Что-то не то. Че и это тут стоит так тоже. Блин, давай УАЗик едь быстрее.
Он прямо как капец, как протраивает. Что же это такое, а? Или заехать, где аппаратуру делают. Он вообще троит капец как по трассе. Я в подъем в нагрузку еле-еле вышел. Он троит страшно как. Что же это может быть? Блин, хоть бы дотянуть до Перми, там перед Перми вроде бы есть эта мастерская. Пускай проверяют. Я не знаю, может насос низкого давления накрылся и не качает нифига, блин. Это не езда. Куда я еле еду? У меня только 9 тонн всего лишь. Он троит и ничего не тянет вообще. Вообще. Наверное, насос низкого давления. Ладно, потихоньку плетусь, доплестись хотя бы до Перми. Главное, чтобы тут где-то до Кунгура не встрять. Блин, тут дорога узкая вся. Стать негде. Связь хреновая. До Кунгура дотянуть, а там посмотрим. От Кунгура до Перми там ерунда. Сейчас гляну, если до Кунгура дойдет, то дотяну я до Перми. Надо смотреть, что это такое. Это вообще что-то серенький мой. Что-то ты коронавирус какой-то поймал. Это еще хорошо, что у меня не 20 тонн, не 22. А то я вообще бы ни один подъем не поднял бы. А только 9. Вот все, как подъем, он сильнее троит и не тянет. Ё-моё. Вот это капец, как он в подъем троит. Просто троит. Офигенно троит. Ё-моё. А может этот обратный клапан заклинил в открытом положении и насос не дает давления ему. Вся солярка в обратку уходит. И такое тоже может быть. Выкручу завтра утром этот клапан, посмотрю, еще попробую. Ё-моё, попробую, посмотрю клапан. Ну, капец, как подъем она троит страшно, как будто кончается солярка. Вот и доплел я до Кунгура. До Перми 90 километров еще, блин. Так, это вот тут на этой заправке я, где я заправлял в автономку солярку. Вот заправка Лукойл тут рядышком. Сейчас выйду, хоть по кругу посмотрю, может там где-то капает солярка, чтобы нигде не капало. И потихоньку надо чесать до Перми, вот этих еще 90 километров, потому что здесь в Кунгуре я тоже не найду ничего. Потом буду как там в Кодру искать все за 120 километров туда или туда. Пару подъемов чуть не заглох. Троит в подъем и все. Чуть-чуть дам ей нагрузочку, троит страшно. Просто капец. Еще хуже все стало. Я ничего не понимаю. Плетусь я потихоньку до Перми, короче. А там уже будет видно. Вот он даже на холостых как-то работает в напряг как-то. Как будто тяжело ему. Хотя так не троит, вот на холостых на месте газую нормально. Когда резко нажму на газ, тогда протраивает. Но обороты набирает. Я не понимаю, что это такое. Вот так ровно работает все. Ладно, надо ползти до Перми. Утро вечером мудренее. Ну все, попил кофе, покурил, заезжаем в Кунгур, вот, меня даже трогаюсь, она протраивает, ну, и плетусь потихоньку до Перми, там уже в Перми стану, чтобы, если что, и мастерская, чтобы была рядом, и запчасти, чтобы были рядом, потому что в этих Кунгурах, лысьвах, тут опять я встряну, я ничего не найду. Надо потихоньку тянуть до Перми. Вот троит и все. Ну что ты, серый, делаешь с тобой, а?
Вот уже развилка на Кукуштан на Осу. До Перми 30-35 километров. Надо искать стояночку, где-то тут стать и утром смотреть, что с ней. С ним. Помню, где-то вот тут за развилкой была стоянка. Надо остановиться и разбираться. Я в пару подъемов вообще чуть не заглох. Кафе, баня, гостиница, душ. Перед поворотом на Осу, поворот на деревню Ключики. 100 метров прямо и налево. Вот только чуть-чуть там газу. Короче, он троит постоянно. Фильтр я зря поменял. Тут причина не в фильтре. Не может быть, что второй фильтр был бракованный такой. Поменял фильтр, но стало еще хуже. Надо утром смотреть. Так, а ну сейчас я сюда зарулю на Лукойл. Посмотрю, есть у них стоянка, нету. Сейчас посмотрю. Что-то он уже и холостые плохо держит. О, и на холостых троит, капец как. Вот как он работает на холостых неровно, капец. Вроде чуть-чуть выровнялся. Ощущение было, что сейчас заглохнет. Вот вроде бы чуть-чуть выровнялся. Короче, тут она не охраняемая, нифига. До Перми еще километров 30. Потяну я чуть-чуть еще до Перми и пойду. Там есть нормальные стоянки после моста через Каму. Стану я там, доковыляю я потихоньку, думаю. Троит она, троит сильно, блин. Потому что здесь даже утром ковыряться не разрешат на заправке, блин, на Лукойле. Разолью солярки, то все, нет, тут не разрешат они. Там зарулю на стоянку, подниму кабину утром. Еду я до Перми, короче. Там мужичок на МАЗе подсказал, говорит, есть стоянка Бегемот, хорошая стоянка. Да, я помню, да, я видел Бегемот. Вот заеду я туда на Бегемот тут и там стану. Прикольно эту дорогу сделали, вот эту новую, офигенно. Ну вон как вся светится аж до Перми. Шестиполосная. А раньше была узкая, двухполоска такая. Да, классно, хорошо сделали. Вы превысили разрешенную Змейка так и скорость. видна, аж туда наверх. Освещается вся. Вот уже и пермские автобусы здесь ходят маршрутные. Это объездная Перми. Сейчас скоро будет мост через речку Кама. Вот и мост через речку Кама. Заезжаем на мост. Ох, как она троит. Чуть-чуть подъемчик, все бр-бр-бр-бр, капец просто. Серый, ты меня дотащи до стоянки. А там пофиг. А там утром я с тобой разберусь. Ну, а Кама не замерзшая вообще, вот вода мокрая. Где же та стоянка Бегемот? Он сказал, после моста через Каму, через пару километров. Вот у нас тут наконец-то какая-то стоянка. Уже Краснокамск, до Краснокамска осталось тут 5 километров, блин. А на объездной Перми нифига ни одной стоянки. Ладно, заезжаю сюда. Все равно до Перми близко, тут 20 километров до Перми, если что. Так что
Заруливаю я на эту стоянку. Кафешка есть, автомагазин какой-то есть, если что, в Пермь поеду, и будет все нормально. Так, что тут у нас за... Где нам встать? Сейчас где-нибудь достанем тут. Где охранник-то? Здорово. Здорово. Ты хоть бы остановился там, что ли? Я смотрю, нет никого, не Да. подойдет. Я не электроник, я и так сразу вышел. Что, у тебя реф не работает? Не. У меня кастрюля. Вон туда сдавай рядом с ловечником. Ага. Добро. Можешь туда, мне без разницы. Да, там только удобнее. Туда? Да. Короче, вот тут я стал на стояночку, такая вроде уютненькая, нормальненькая, какие-то домики деревянные, это гостиница, наверное. Там кафешечка. До Закамска тут 5 километров, до Перми 20-25 километров. Если вдруг что-то серьезно надо будет купить, можно будет и туда. И вот она даже на холостых троит. Ё-моё. Капец. Я в шоке. Ладно, утро вечером мудренее. Будем смотреть. Вот такая тут стояночка. Так, ничего, такая уютненькая. Прикольные деревянные домики какие-то. Ладно, иду я в кафешку, возьму себе покушать и отдыхать и морально. И физически-то я не очень устал, но морально я очень нанервничался. Иду в кафе. И тут такая же фигня, вход без маски запрещен.